Мгм. Люди, храните деньги в сберегательных кассах и только в деревянных, но никак не во вражеских. Специально для моих российских коллег делаю маленький видосик по поводу вот такого камина-печи. Вот врезали трубу, здесь вот утеплитель, примерно по 5 миллиметров, чуть даже больше, потому что труба, она будет изгибаться, так как нижняя часть ее больше будет греть, чем верхняя, и чтобы не выломала кирпич, пусть она изгибается вот на своем месте посадочном. Вот такая задумка, еще вентилятор поставится, чтобы тепло больше отдавало. И хотел показать, как я устанавливаю ревизию на электродах. Электроды, они изгибаются подобным образом. Закручивать их не надо вокруг дверки, пересверливать отверстие не надо. Вот я установил электродик, выгнул его таким образом, чтобы он плашмя лежал и придавливался следующим кирпичом. Верхние вот эти электродики я еще не загибал. Потом загну как надо по месту. Вот, с обратной стороны то же самое. Если смотреть сверху, вот так вот видно лучше. Вот так я закрепляю ревизию, дверку ревизии. И хотел показать, пока снимаю запилы. Запилы у кирпича идут по 45 градусов примерно. Влево, вправо, вниз и вверх. Это для того, чтобы когда залазить чистить, можно было удобно развернуться в любую плоскость и почистить верхний колпак. Вот так растянуты верхние электроды и подпилка боковых стенок. Как бы видно, да? Вот крючочки через дырочки, зацепы. Электрод согнутый, и таким образом он никогда не растянется, не разогнется. Вот так вот. Думаю, всем понятно. Вот в итоге получается вот такое окошко. Вот такое окошко, и оно очень хорошо обслуживается. Рука может залезть и влево, и вправо, вниз, вверх. Получается, дамы и господа, сделана вот такая вот конструкция. Это не совсем камин, не то, что вы подумали. Это скорее произведение искусства, которое заключает в себе свойства камина, потайного лаза в подвальное помещение и смотровое окошечко посередине, чтобы посматривать за происходящим в помещении. Давайте приблизимся и посмотрим на это чудо инженерной мысли. В общем, по договору все сделано неправильно. Арка должна была быть квадратная, она получилась круглая, полка должна была быть овальная, она вот плоская. И сказано, чтобы дырок не было, а вот тут вот такая вот дыра, непонятная для чего, вот сквозная. Смотрим. Ну вот, все не так, так это и не камин, это декорация, чтобы можно было прятаться в подполье и посматривать через вот это окошечко. Вы кто такие? Мы вас не звали. Залазишь прямо в топку, каминный зуб отстегивается, и там открывается ход в подземелье, назовем это подземелье. И таким образом можно пережить какую-то военную агрессию соседних государств. Ну или просто так, попугать гостей. Так. Дымоход он уже был установленный из керамической трубы. Вот такая вот толщина керамической трубы. Вот тут кусочек выстригся. Вот так вот у нас работает само пламя. Если открыть его, в закрытом состоянии оно работает лучше. В общем, не будем мы так сильно перекалять его. Так вот сделаем.
Так, я потом вырежу лишнее. Меня хорошо видно? Так, мне заплатили денежкой. Я не просил столько много, но мне бонусом дали вдвое больше, чем хотелось. И мне столько не надо, я половина. Всегда мечтал так сделать. Раз, два, три, четыре. Ну, думаю, пятую тоже, она рваная пойдет. Пока денежка. А это честно заработанный гонорар. Всем спасибо, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пропечки додали. Дамы и господа, рекомендую магазин. Называется Пропечкин. Все очень дешево, быстрая доставка. Доставка обходится совсем в символическую стоимость. Ребята просто молодцы, они мастера своего дела. В Пропечкине найдете любые печные элементы. К примеру, вот такой короб. Короб он для монтажа печных дверок. Смотрим на нашу дверку. Изнутри видно, как блестит короб. Это нужно для того, чтобы защитить стену кирпичную от перегрева. Между коробом прокладывается базальтовая вата. И таким образом очень долговечная конструкция получается. Рекомендую вот то же самое собственное производство в магазине Пропечкин. Вот так это должно выглядеть.